Мои девочки, с вами Анна, привет! Не поверите, какое потрясающее счастье на вашем пороге. Девочки, сегодня будем смотреть, что на пороге будущее, ближайшее. И для этого прошу вас, расслабляемся, давайте на позитивный лад, потому что вытягиваем. Мы же не просто смотрим, события будет будущее, мы вытягиваем, притягиваем, поэтому давайте притягивать что-то позитивное, да, сегодня положительное, что идет, что грядет. Настраиваемся на себе любимых, ни о ком не вспоминаем сейчас, расслабляемся, с доверием ко мне картам. Давайте сначала сигнификация, кто ко мне на расклад пришел и выходит сразу же. Кто пришел сейчас, сегодня ко мне на расклад. Слушайте, ну здесь такое, знаете, как будто бы две реальности проходят. Реальность вот ваша, в которой вы живете, и там идет пустота. Там ощущение такое, что либо нет ничего, либо эта реальность вас не устраивает, понимаете? И вторая, которая у вас в голове, но это только мечты. Мечты, а знаете, вот идут о чем? О полном. Полный дом, да, какая-то любовь. Или либо, знаете, не обязательно полный дом там, да, а людей, детей. Хотя здесь, возможно, у кого-то мечты идут по поводу ребенка, кто-то не может, да, моменты идут. Не будем этого касаться сейчас. Полнота, полнота чувств. Полнота переживаний, эмоций, да, полнота, вот именно любовь такая, которая полная, которая заполняет все, и вас, да, и отдача, и то, что вы принимаете, понимаете, вот о чем, но это в голове только, потому что я в реальности этого не вижу. Здесь, девочки, очень сильно идет не то, что, знаете, как сказать, поменялись, такая, какая вы раньше была, и такая, какая вы сейчас, то есть это две разных женщины. Я вижу, что очень сильно выросли в плане своего сознания, восприятия окружающего мира, в плане взаимоотношения с людьми, с мужчинами, это очень важно. Если здесь, понимаете, вот вы сейчас оглядываясь, можете, например, смотреть, какая я была раньше, то есть, да, что я делала, какие поступки, да, как я вела себя, например, в отношениях с мужчинами, и у вас немножко так, знаете, вас даже током будоражит, и вы думаете, как же так? Я жила вообще как с закрытыми глазами, что ли, была, я что, не видела этого всего, не понимала. А такое ощущение сейчас, что тогда в прошлом я как будто бы, да, не понимала каких-то элементарных простых вещей. И здесь я говорю, вот это состояние ваше, оно потрясающее. Почему? Потому что в жизни действительно может не быть того, чего вы хотите. Вот я говорю, что в жизни пустота, да, но вы уже вот даже своими мыслями привлекаете, как будто какое-то изобилие, привлекаете те события, и это обязательно случится, да, вопрос времени. Я здесь говорю про полноту. У кого-то это любовь будет, у кого-то это семья, у кого-то даже, да, про детей мы здесь речь вели, у кого-то даже деньги, возможно, да, финансы. Вполне возможно это может быть. Мои хорошие девочки, давайте, сигнификация такая мне очень нравится, очень, если как бы очень часто сигнификация такая, приходит сложности, трудности, сегодня какая-то, знаете, она прям такая, да, сложности могут быть, но все-таки там как-то она вот прям, знаете, идет как будто бы на вот созидание какое-то, да, развитие. Девочки, что на пороге? Что на пороге? Что прям, что на вашем пороге уже происходит? Неожиданно. Это неожиданная встреча с человеком, неожиданная встреча приходит с мужчиной, очень странно. Вы сразу разделяете с ним как будто бы один дом. Это знаете, как приходит? В силу каких-то причин, обстоятельств вы оказываетесь прям в каком-то одном помещении, которое будет вам временным домом являться, с каким-то мужчиной. Вы знаете, я не знаю, что это такое, но как будто бы на ум приходит самое первое, как гостиница. То есть... Нет, девочки, это не значит, что с каким-то незнакомым мужчиной поехали в гостиницу. Вы понимаете, что как будто бы вот вы оказываетесь в таких обстоятельствах, что вам надо... Это не значит, что вы там ночевать, да, будете, но, возможно, какое-то время вот с мужчиной, с человеком находиться под одной крышей здесь. И то есть вообще вам человек не знаком, вообще абсолютно. Здесь очень, смотрите, с одной стороны максимально положительно, а с другой здесь приходит энергетика, когда тебе некомфортно. Незнакомый человек, например, да, рядом, а тебе нужно совершать какие-то там дела привычные, да, или еще что-то, и ты чувствуешь, что я не могу там, да, расслабиться. Вот это вот здесь идет прям вот это вот состояние. Не знаю, что сведет вас, не знаю, как вообще, потому что реально ситуация очень странная, да, то, что делим там дом временный сразу с каким-то человеком. Но у кого есть какие-то здесь догадки, напишите в комментариях, что это такое. Так, что дальше-то? Что за мужчина вообще это?
Что у нас расклад, какое потрясающее счастье на вашем пороге. Слушайте, ну вы вообще как бы этого уже в принципе не ждете. В принципе, это, знаете, такое, что как-то здесь могут быть девочки одинокие, которые очень долго, да, пытались отношения построить, семью завести, да, замуж выйти, у которых были, может быть, эти отношения, но все заканчивались, все не то. И уже здесь, знаете, сейчас может какое-то чуть-чуть состояние быть, да, там нацеленность на вот эту полноту, как я говорю, на изобилие, да, там, но состояние может быть здесь чуть-чуть уже не то, что недоверие, а как-то такое ощущение, что, ну, все. Это просто все. Понимаете? И сейчас, рассказывая вот это вот вам события ближайшие, которые идут, грядут, прям у меня складывается чувство, то, что я вам просто здесь как вранье какое-то приходит. Мне неудобно рассказывать. Вы знаете, ну всегда, да, когда какой-то негатив идет, как будто бы ты в раскладе человеку показываешь, глаза там где-то открываешь, да, там что-то это. А вот когда так настолько все действительно гладко приходит, ну, на самом деле удивительно. Вот как-то, знаете, такое даже ощущение немножко стыда у меня выходит. Не знаю почему. Но опять же, это, возможно, связано именно с вами, с той аудиторией, которая сейчас откликается это все и которая смотрит. Вполне возможно. И о чем говорю здесь, что мужчина у вас идет? Шанс для перемен будущих. И с человеком вы можете стать родными людьми. То есть здесь не любовная история какая-то может быть. Здесь может быть не брак там просто, да, не семья. Вот именно действительно, знаете, когда человек родной тебе становится. Вот прям родной. Все. По-другому быть не может. Понимаете? Причем, знаете, такое ощущение, что вы, может быть, там ждали этого, или даже сейчас в таких энергиях, да, идете, что вы ждете этого, надеетесь там, что какая-то настоящая любовь там может быть, да, человек, который прям поймет, с которым вот, но это есть надежда, но в реальности, наверное, да, уже это как-то все вот не верится и отпустили, поэтому я и говорю, что ощущение у меня может быть такое, что как будто бы здесь как ложь какая-то, знаете, считывается. Временные рамки хочу посмотреть, когда. Не ожидала я, что сразу так. Правда не ожидала. Серьезно. Девочки, у кого-то уже, что ли? Вы там познакомились уже, да, там? Вот под какой-то крышей оказались, уже знакомство было. Кстати, здесь у многих, отпишитесь в комментариях, но вы еще дальше никуда не зашли. Это только познакомились, да, и только все это зарождается. Девочки, у остальных, я не знаю, это очень близко. Это ощущение прям какое-то ближайшее время. У кого будут какие-то выходные, может быть, у кого скоро будет какой-то отпуск, какая-то, может быть, поездка куда-то. Или это может быть связано с изменением привычного вашего уклада жизни. Что-то начали как-то делать по-другому, раз столкнулись с этим человеком. Но интересное столкновение, опять же, что вы приходите, да, говорю, под общим, может, это не дом общий, может, это просто какая-то территория, где вы вместе, да, какое-то время пребываете в силу определенных обстоятельств. Не знаю я, не знаю. Знаю только то, что идет в вашу жизнь человек, с которым вы можете стать очень близки. Вот это я знаю наверняка. Понимаете? Давайте помимо мужчины оставим. Ну все, личное, это ладно. А еще есть что-то? Еще, может быть, какое-то счастье есть на вашем пороге в скором времени. Давайте еще раз откроем, посмотрим. Есть ли что-то еще? Давайте вот так вот. Вот так. Есть ли еще что-то? Отпускаете какое-то, что ли? Волнение здесь идет, какая-то боль. Слушайте, ну у вас идет здесь какая-то, знаете, не то что боль, но вот что-то за прошлое может тревожить вас. Это не материальные, девочки, события. Вы понимаете, здесь как будто бы в прошлом произошла, возможно, какая-то история страшная даже, травмирующая для вас. Могла произойти давно в прошлом, могла даже произойти в вашем детстве, могла произойти даже в каком-то юношеском возрасте. То есть, понимаете, уровень вот этого всего, понимаете, насколько отдаление идет. И история здесь в чем заключается, что вы отпускаете это. Понимаете, что какие-то моменты такие тяжелые, они могут же лежать на вас. Это неосознанно все.
Это не значит, что что вы думаете об этом, да. Вы даже можете, знаете, там вообще про это забыть. Очень часто у нас сознание, оно это все выпихивает какой-то, особенно стрессовые ситуации, особенно тяжелые, болезненные для психики. Она это все выпихивает, и вам кажется даже, что этого всего не было, да, вы этого всего, может, не помните. А на подсознании это лежит тяжелым грузом, который вам вообще где-то мешать может, понимаете, жить, где-то мешать, например, нормально строить взаимоотношения с людьми, с мужчинами, быть женщиной, да, там, например, быть человеком, адекватно, не знаю, там свою и мужскую часть, и женскую, да, как-то адекватно развивать, брать от этой жизни, да, понимаете, здесь идет то, что вы отпускаете какую-то старую, очень старую, застарелую травму, она вас покидает. Не знаю, каким образом это происходит, я не знаю. Но здесь ситуация не такая, что вы в себе копаетесь. Покопались, нашли что-то, да? Нет. Ситуация не эта. Ситуация такая, что реально эта травма вот прям как какая-то проработка идет. Но это, кстати, знаете, с чем опять же связано? Помните, сигнификацию сказала в начале, вы сейчас в росте. То есть та, которая вы была раньше, сейчас вы уже не такая. Возможно, это опять же связано с вашим ростом трансформации, с ростом, да, уходит как раз-таки старое и отходит то, что мешает. И это как раз-таки вот может все показывать, что вот это вот старое, оно от вас отходит, и оно остается в прошлом, и оно все забывается. Вот так. И больше вам палки в колеса не вставляет, да. Девочки, все на этом у меня. От вас обратная связь. По личным раскладам номер телефона указан, WhatsApp, Viber, Telegram. Могут быть очереди, поэтому в порядке очереди, пожалуйста, и без обид. Кто хочет выразить свое спасибо вам, огромная благодарность за ваши донаты. К номеру телефона привязаны карты Сбербанк, Тинькофф, еще другие карты есть на имя Анны. Так, девочки, лайк ставим, подписывайтесь, кто не подписан. У меня все на этом. Всем, как всегда, желаю удачи и всем пока.